अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين जमात अहमदिया यूके के जलसा सालाना का दुनिया को बड़ा इंतजार रहता है, क्योंकि जैसा कि मैंने Бисмиллахи рахмани рахим. Хазур говорит, что Джалса Салана общины, ахмадийской общины в Великобритании ожидается всеми, как я упоминал в предыдущей проповеди, что у нее центральное положение, и также географически говоря, большинство населения мира могут получить пользу от этого места больше, чем от другого, любого другого. Касательно часовых поясов, другие европейские страны тоже близко. Время в Лондоне оценка его это более, потому что люди всего мира ориентируются по нему. Лондон это такой узел всемирный, в который людям проще прилететь из любой точки мира. И также другой факт, важность этого места из-за условий здесь, и также международное представительство здесь представлены все народы, и также важность джалсы в Великобритании очевидно. Мы видели прошедшие несколько дней, воскресенье, это по милости Аллаха, Джалса Салана закончилось успешно, по милости Аллаха. Вся хвала подлежит Аллаху. И после проведения джалсы обычно я в пятничной проповеди обращаю внимание на две важные темы. Первое – это благодарность Аллаху. И также выражение признательности работникам съезда, добровольцам. Пока еще нет английского перевода, мы пытаемся переводить с урду. И также мы должны молиться за будущее, чтобы положение еще улучшалось и открывались новые горизонты.
यानी हकीकी इस्लाम का पैगाम दुनिया के कोने कोने में और ऐसे तबके में जहाँ इस्लाम का हकीकी पैगाम पहुँचाना मुश्किल नज़र आता है, वहाँ भी अहमदियत पैगाम पहुँचाने की जमात को तौफीक मिलता है। और मेरे मुख्तलिफ ममालिक के दौरों के दौरान И также, чтобы в тех странах, где есть трудности у джамаата, чтобы Аллах открыл, как говорится, все пути, чтобы все препятствия были устранены. Время от времени мы говорим о них, и сейчас я хочу тоже упомянуть об этом. В этом году новые знамения везде, и в Африке, и в Америке, везде наблюдается. Все наблюдают за ходом съезда в Ахмадийской общине Великобритании. Каждый день, каждое событие. Мы должны быть благодарными. Мы за каждый подарок Аллаха, за помощь мы должны выражать благодарность. Это должна быть система. Это должна быть наша привычка всегда быть благодарным Аллаху. Мы должны уровень своей благодарности Аллаху поднимать на следующий уровень, где мы увидим целый спектр помощи Аллаха, Его сочувствия, поддержки во всех отношениях, на всех путях. Как Аллах в Коране говорит, что если вы будете благодарны, мы еще одарим вас большими благословениями. Аллах Всевышний благословит своих людей, Он предоставляет возможности для этих благословений. И было бы очень неблагодарностью, если бы из-за этого люди лишаются благословения. И когда верующий благодарен, он сам за это получает новое благословение. Аллах там не нуждается в нашей благодарности. Он вообще ни в чем не нуждается. Ему не нужно никакого вознаграждения. И он не нуждается в благодарности из своих слуг. Он Господь всех сил в любой власти, Он хозяин любой власти. Мы должны выражать свою благодарность и искать Его помощи. Когда Он благословит своих слуг, Он просто желает видеть, благодарны они или нет. И если да, то Он увеличит свое благословение. Аллах говорит в Коране. В связи с Хазратом Сулейманом говорится, что то есть, как словами Хазрат Сулейман говорит, что Аллах испытывает, благодарен или нет. И если благодарен человек, то это лучше для его души. А тот, кто не благодарен, то Аллах не нуждается в никакой благодарности. Он Господь славы, и это Он источник благословений. Поэтому благодарность необходима для того, чтобы получение новых благословений от Аллаха, для того, чтобы самовоспитание, достижение нового уровня морали и нравственности. И это важный способ самореформирования. И в момент радости, если человек, если он забывает об Аллахе, иногда у него голос эгоизма начинается, что вот это говорят твоим способностям, твоим планированием, твоими усилиями, потому что это благодаря
нашей коллективной работе. Но Аллах говорит в Коране, что очень немногие из моих слуг благодарны, но истинно верующие однозначно всегда благодарен своему Богу Всемогущему. Мы, мусульмане Ахмади, кто уверовал в имама своего времени, мы среди тех слуг Аллаха Всевышнего, которые всегда благодарны Аллаху. И мы обязаны быть, мы должны быть такими. Не сходит дождь благословения от Аллаха Всевышнего на Ахмадийскую общину. Это поддерживает нас и утешает нас, что мы среди тех самых слуг Аллаха, мы все вместе коллективно, как джамаат, как община, мы должны быть всегда быть благодарны за каждое благословение. Мы всегда должны говорить «Альхамдулилля», вся хвала принадлежит Аллаху. И каждое качество мы должны приписывать каждый успех именно Аллаху, что это благодаря Ему. По милости Аллаха, я видел очень много, начиная с простых служителей общины и до самых, на всех уровнях, что со слезами на глазах они всегда относят все успехи только милости Аллаха. И пока будут существовать благодарные слуги среди нас и рождаться, мы будем продолжать наблюдать вот этот дождь благословений, нисходящий на нас. И пока наши языки всегда заняты произнесением «Альхамдулилля», вся хвала Аллаху, и наши сердца всегда находятся в простирании ниц перед Аллахом Всевышним, в благодарности, то всегда мы будем продолжать получать это благословение. Поэтому каждый служитель, каждый активист общины, который имеет определенный статус, должен, и каждый мусульман Ахмади должен быть благодарен. Все, кто участвовал в общине, все, кто наблюдал через МТА, они пели песни в славе Аллаха, в благодарность Ему, и выражали благодарность Ему. И их сердца находились в простирании ниц перед Ним. И через это мы будем выражать свою благодарность. И в такой же пропорции дождь благословения Аллаха Всевышнего будет нисходить на нас. И с той же скоростью наши ноги будут двигаться в сторону развития, прогресса и успехов, пока мы будем всегда понимать все благословения, что они от Аллаха. И тогда новый уровень будет благословения Аллаха, новый период. И Аллах дарует новые знамения. Сегодня мы можем увидеть, что дождь благословения Аллаха наблюдает только Ахмадийская община, потому что все противодействия против нашей общины, все эти силы коллективные не приводят к результату положительному для них. Все их богатство, все их финансовая поддержка не помогает им. Они все их замыслы раздавить нас и уничтожить терпят поражение и провал. И это уже переходит на высший уровень. Это реалия. Враги стараются не оставлять ни одного камня не перевернутым, чтобы уничтожить общину. Но непрерывное благословение Аллаха не сходит на общину. Если бы этого бы не было, если бы их не было и поддержки Аллаха, то от общины ничего бы не осталось. Как эти люди невежественно не понимают, что за этим благословением стоит сам Аллах, и эмоции благодарности Аллаху притягивают новые благословения.
И это потому, что мусульмане Ахмади из благодарности всегда совершают саджда, то есть простирание ниц из благодарности. Поэтому это происходит далее. Это пример. Тот, который показал наш святой господин, пророк Мухаммад, саллаллаху салям. Когда мы благодарны, Аллах не останавливает этот процесс ниспосылания благословений. Он на Ахмадийской общине. Я желаю нашим оппонентам, чтобы они поняли и прекратили свою войну против Аллаха. Этот ливень благословения Аллаха на общину, как можно выразить благодарность за все это своим языком? Его святейшество Мессия обетованный, мир да пребывает с ним, сказал: где мне достать такой язык, с помощью которого я смог бы полностью благодарить Аллаха? Поэтому мы всегда должны благодарить от всей души, как только можем. И дай Аллах благословение, чтобы мы всегда могли бы это так и делать. Мы должны быть такими, чтобы постоянно получать такие благословения. Аллах даст благословить так, чтобы поколение за поколение, чтобы всегда это такое поведение было выгравировано на наших сердцах. И даже если пробежаться глазом по нашему поведению, чтобы сразу было видно, что оно полно благодарности Аллаху Всевышнему. Иногда, читая отчеты о работе, когда мы видим развитие деятельности школ, больниц и других, это, конечно, повод, чтобы быть благодарными. Когда мы удается исцелить пациентов, бедных пациентов, когда они выздоравливают, мы должны благодарить Аллаха. И вся гуманитарная работа, которую Аллах благословил нас вести, когда мы видим улыбающиеся лица детей, раньше им приходилось носить воду пешком, и им приходилось преодолевать 3-5 километров за один раз. Сейчас община организовала им воду, и мы увидим улыбки на их лицах. Мы видим из отчета, что новые мечети, миссионерские дома открываются. Мы должны всегда благодарить. И мы видим это, как растет вера людей. И за это мы также благодарим Аллаха в нашем простирании ниц. И когда мы видим, что развивается проповедь, растет, когда мы используем всю эту систему, которую Аллах Всевышний даровал нам, и мы благодарны за нее. В этот период, в наше время, Аллах благословил нас столькими щедротами, благословениями, мы не можем представить даже их всех окинуть взглядом. Поэтому мы должны благодарить за то, что каждый год Аллах Всевышний дарует нам новые страны, где община, где появляется саженец Ахмадията, истинного ислама. То есть мы видим те благословения, которые Аллах обещал основателю общины, что я донесу твое послание до концов земли. Мы видим тысячи и тысячи людей, которые принимают Ахмадият, истинный ислам, и после этого они совершают простирание ниц благодарности. С другой стороны, оппоненты и враги, они поднимают большой шум против нашей общины, пытаются все свои силы вкладывать против нас, но в ответ от нашей общины идут только эмоции благодарности и любви. И как основатель общины всегда молился за святого пророка Мухаммада саллаллаху, и никто не сможет остановить эту истину и благословение на нее. Ожидалось, что, может быть, делегатов съезда в этом году будет в 2 раза меньше из-за того, что учебный год начался и так далее. Но по милости Аллаха, Аллах показал особое знамение,
И Аллах Всевышний тем самым нас немножко пожурил, почему вы недооцениваете преданность членов общины. Каким образом сможем мы отблагодарить Аллаха Всевышнего? Каждый работник, каждый участник съезда также выражает благодарность Аллаху Всевышнему, что Джалса, по милости Аллаха, во всех отношениях абсолютно успешно. Многие люди пишут мне, что по сравнению с прошлым годом намного лучше, и прогресс, развитие. Разве возможно, чтобы увидеть все эти знамения, чтобы мы не оставались благодарными слугами Аллаха Всевышнего? Мы благодарны Аллаху за все это. Каждый участник съезда был в состоянии, здоровом состоянии, безопасности, они уже вернулись домой. Я просто упоминаю только некоторые моменты. Если я сейчас подробно все описывал, все благословения, страница за страницей, все благословения, которые Аллах не спосылает, то есть, кратко говоря, целый ряд благословений Аллаха, которые просто обязывают нас быть благодарными. Это дарует нам полное понимание, что такое благодарность, чтобы быть благодарным за организацию съезда, всем организаторам, служителей съезда. Нужно быть всегда благодарным Аллаху Всевышнему и всегда оставаться истинным слугой Аллаха. Во время дней съезда также система существует, которая помогает людям быть благодарным другим людям. И это правильно. И мужчины и женщины среди организаторов, работников съезда, служителей, все те, и это охватывает все отделы организации съезда, все, которые занимаются размещением, и все, что касается санитарных, сантехнических, и касательно системы питания и системы безопасности. И, конечно, молодежная организация общины всегда активно организует это. В этот раз, кроме тех, кто прибыл первый раз, были также гости, не члены общины, и достаточно высокого уровня, и даже те, которые регулярно бывают, и даже они отметили, что уровень организации съезда в этом году был намного выше, и мы очень благодарны Аллаху за это. Мы благодарны всем этим работникам, служителям, которые сыграли свою роль, которые улучшили качество предоставляемых услуг. Много что улучшилось по всем направлениям, всем. И это должно быть особое, конечно, наше качество, чтобы каждый год мы улучшали качество нашего служения. Невозможно, конечно, гарантировать, что 100% всегда будет все идеально, но, конечно, мы должны прилагать усилия. Никто не может быть абсолютно совершенным, кроме, конечно, это святого пророка Мухаммада ﷺ. Никто никогда не рождался, кто был совершенен. Но он сам говорил, что Аллах Всевышний даровал мне такое совершенство в религиозных вопросах, но в мирских вопросах, которым он меня так не направлял, то есть я такой же человек. Поэтому, будучи людьми, мы, конечно, у нас бывают недостатки, но если для реформирования этих слабостей, если мы всегда готовы, то всегда наши шаги будут направлены в сторону развития и прогресса. А внешний мир, они видят нашу организацию и всегда отзываются высоко, но мы должны считать так, что всегда есть место для совершенствования, развития. Один вождь из Нигерии отметил,
что вот эта вот организация временного мероприятия, то есть съезда на таком прекрасном уровне, и что невозможно его улучшить никак. Но мы однозначно благодарны этому гостю, который это сказал, делегату. И также мы благодарны Аллаху Всевышнему, что и своей милости, и его благословение, что этот гость был очень доволен, вернулся со съезда. Но это не значит, что это все, что мы могли достичь. Мы должны продолжать свои усилия, чтобы улучшать и улучшать работу. Гости из других стран, большинство из них были не члены общины, большинство из них было размещено в здании Джами Ахмадия, то есть миссионерский университет, а не там, где раньше. Это здание мы приобрели только несколько месяцев назад. Место находится в прекрасном месте, в таких холмистых местностях. И очень много деревьев там. Все, кто приезжает из-за рубежа, я им говорю, съездите, посмотрите, там очень красиво, очень место прекрасное. Это одно из благословений Аллаха, что Он даровал нам это в этом году. По милости Аллаха, исключительно мы купили его по исключительно низкой цене. Используется оно и как для проживания, и для проведения конференций. То есть оно и как для проживания используется прекрасно. И не мусульмане, и гости, и министры там проживали. Им понравилось, они похвалили условия проживания. Эти уважаемые гости сказали, что с раннего детства что вся община обслуживала их, начиная с детей, которые обслуживали, водой обеспечивали. Извиняемся за технические моменты. И это было, конечно, великодушие этих гостей, что они выразили свою благодарность и похвалили за прекрасную организацию. Они выразили эту благодарность очень эмоционально, от всей души. Ну, я их поблагодарил, и каждый член общины должен быть благодарен тоже. То есть пусть Аллах Всевышний вознаградит всех наилучшим вознаграждением. Мы извиняемся, тут бывают технические перебои, и перевод не поступает. И большинство участников съезда, они помогали организаторам. Благодаря этому очень плавно, мягко прошел весь съезд. И все отмечали, что чистоту в санузлах, и также, что горячая вода была, и что была возможность принять душ и так далее. И то есть раньше бывало так, что вода была прохладная, но сейчас вода была горячая, то есть они поблагодарились за это. В этот раз особое внимание было уделено, чтобы
была чистота. И для этого новый отдел специально открыли, чтобы следил за чистотой. И это оказалось оправданным. И по милости Аллаха в основном люди похвалили эту систему. И также систему передачи голоса была хорошо отработана, потому что без нее вообще ведь съезд бы, все проведение съезда не было бы оправданным. Если люди не слышат голос своего посланника Аллаха, то какой смысл вообще проводить съезд? В мужской части отчет был такой, что уровень, качество было хорошее. И с женской стороны я не получал никаких жалоб. Когда я выступал там, качество голоса не очень было и не очень понятно было, значит, тилават, это речитатив Корана, и также поэма. И была одна жалоба с мужской части, что на сцене в голос не очень был хорошо слышен, аудио. И он отметил, что, может быть, это было из-за того, что проблема с моими ушами, но в целом на сцене не такое хорошее качество, как в других местах. Но вообще прилагается усилия для того, чтобы проблем вообще не было в этом направлении. Качество, чтобы было выше. Люди, которые значит, в детской части должно быть место, где матери могли бы хорошо слышать. Обычно жалуются, что из-за шума они не могут слышать. Поэтому, если нужна техническая помощь, профессионалы должны оказать ее. Нужно привлечь профессионалов. В Канаде я привлек внимание на качество динамиков. И когда проводится праздник Аид, значит, поступило, значит, сообщение в соответствии с этим отчетом. Эти приготовления намного улучшились. Значит, до 90-95% это было улучшено. И по этой причине, как я сказал, администрация обратила внимание. Раньше они не обращали внимания на это, но теперь, используя профессионалов, они прекрасно организовали. То есть аудиосистема, качество, мы должны подчеркивать и уделять этому внимание. Мы не должны никогда здесь давать слабинку. Если хоть какой-то небольшой недостаток есть, мы должны сразу его исправлять. Я упоминал Канаду, потому что пару раз упоминалось это в пятничной проповеди, что и администрация очень забеспокоилась. Теперь они сделали хорошую работу, нужно их отметить. И что касается приготовления пищи, организации общепита, было в целом хорошо, но задержка была. Некоторым делегатам поступила пища, другим нет, была задержка, позже поступила. На это нужно обратить внимание всем организаторам съезда. Те, которые предоставляют свое гостеприимство и предоставляют пищу, им нужно хорошо организовать, потому что бывает, что это источник, в общем-то, стыда и для других работников, и для других. Бывает, что создавалась, в общем-то, ситуация спешки, и из этой спешки не исключено, что еда может вообще упасть
на чью-то одежду или пролиться, и другие проблемы могут быть. Поэтому администрации нужно убедиться и постараться, чтобы в будущем вот этот холл для питания был побольше и больше комфорта было там. Мы никогда не должны доставлять каких-то неудовольствия делегатов. И женская часть в основном положительная что-то, но один момент гостеприимства со стороны Табшира, это центральный отдел, местная ладжна, то есть женская часть нельзя ее, так сказать, за это выражать им некоторые замечания. Были отдельные замечания, что отношение к считанным людям в какой-то момент было не до соответствующем уровне. Что даже несмотря на то, что были какие-то сложности, все равно администрация должны больше этому уделять внимание. Здесь администрация Табшира должна попросить прощения у этих людей и читать молитву истихфар. Были некоторые сложности у людей, которые приехали из арабских стран, из других стран, проблема языка всегда существует. Поэтому, как всегда, когда организовывается это, всегда нужно быть очень в этом аккуратным, чтобы все было на должном уровне. Часто бывали раньше замечания, но в этот раз очень мало. Бывает, что когда матери берут маленьких детей в общий шатер, и бывает, что детей выводят из этого шатра, и некоторые работники этого шатра, они выводят детей силой из шатра. Это неправильно, потому что на всю жизнь дети сохранят этот страх. Нужно всегда вести себя так, чтобы не доставлять никому отрицательных эмоций. Если 1-2 ребенка, можно, конечно, организовывать с родителями, особенно если девочки. Но если они шумят, то нужно попросить родителей, чтобы они с детьми вышли. Но никогда нельзя проявлять никакой жесткости по отношению к детям. В любом случае, никогда, мы всегда должны проявлять нравственность, высокую нравственность. Все соответствующие отделы должны следить за этим, за всеми этими недостатками, и тогда вовремя все выяснять. Нужно все записывать в Красную книгу, чтобы на будущее делать выводы. Во время организации следующего съезда. Потому что все эти мелкие элементы невнимательности, они могут стереть все положительные эмоции от участия в съезде. Поэтому мы должны улучшать свое качество. Администрация должна заниматься этим. По милости Аллаха, письма, которые я получаю, поздравляю по случаю съезда, в которых упоминают работников МТА, члены общин по всему миру благодарны членам МТА, работникам МТА, что благодаря им они смогли наблюдать все программы съезда. И вот во время, перерывов в съезде организовывались другие программы, и людям понравилось, я тоже видел, качество их было хорошее, содержание прекрасное. Аллах Всевышний благословит их всех, кто подготовили все эти программы, и всех, кто участвовал в них. Все те, кто в эти дни делали все, чтобы весь мир Ахмадията был связан через МТА, и в том числе арабский канал общины МТА Аль-Арабия, что МТА через интернет также
расширил свою деятельность через интернет. दुनियाए अहमियत को MTA के साथ चिमटाए रखने की कोशिश की। Более 300 тысяч людей смотрели джалсу через интернет. Бесчетные благословения Аллаха не сходят. И каждый почувствовал, кто прибыл сюда, и в мире через интернет, кто слушал, они почувствовали все. Поэтому Аллах Всевышний да благословит эти благословения, чтобы они только увеличивались и росли. И да благословит нас, чтобы мы действительно были поистине благодарными, искренне благодарны Аллаху. Чтобы эта благодарность всегда была, как говорится, всегда непрерывной и неизбывной. И чтобы точно так же, как и благословение Аллаха. Для мира ислама нужно очень много молиться, великих молитв. Для мусульманских стран, за мусульманскую уму молитесь за них. Они сейчас в такую ловушку целую из-за своей жадности, из-за своего эгоизма, из-за эгоистических наклонностей, потому что антиисламские силы их заманивают, эти ловушки, и вынуждают делать те вещи, которые вообще говоря, те не хотели бы делать. И из-за этого огромный беспорядок, хаос. И, к сожалению, мусульмане вместо правильной реакции, они проявляют неправильную реакцию. Из-за этого еще больше испытаний и проблем. Поэтому особо молитесь за мусульманскую уму, чтобы Аллах даровал им мудрость. Такую мудрость, которую Аллах хотел увидеть в них. И пророк Мухаммад ﷺ, после этой молитвы я веду намаз джаназа за Мукаррам Маср, Малик Азам Сахиб. Он преподавал Талимуль Ислам High School. Он жил в Шеффилде. 20. Он вступил в общину благодаря проповеди своего дяди. Он хотел перевестись в школу общения в Раде. Вначале он в начальной школе преподавал, потом в средней школе. Он был очень набожный человек, молился, тахаджуд читал. Он служил на различных постах. Очень много благословений было. Последние годы он жил в городе Шеффилд в Англии. Он был там секретарь по Васая. Он был очень активный в проповеди. Его мать и брат также стали Ахмади благодаря его проповеди. Он обходил Раббу и много он привел в общину людей. Он изучал книги Мессии Бетауна Исалам очень внимательно. Некоторые ссылки он наизусть помнил, которые в основном ему нужны были для проповеди. Он был очень предан системе духовной преемственности, халяфату. 3 сына и 2 дочери он остались после его смерти. Один брат, это миссионер Малик Мухаммад Акрам в Манчестере, это его брат, он миссионер. Второй, джаназа, Мухаммад Наваз Сахиб, сын Мухаммада Али Сахиба. Мухаммад Али Сахиб в 1950 году его отец вступил в общину через второго халифа. Он был тогда неграмотным, но очень преданным. Он в полиции работал констеблем. Он и его семья были очень преданы общению и считали. Недавно он был по работе в Карачи, и 2 неизвестных мотоциклистов нападали на него. И он умер. И стал шахидом, мучеником во имя Аллаха, во имя веры. И по всем данным, это его из-за Ахмадията убили, за веру. Пусть Аллах дарует терпение его близким. Все его коллеги, друзья хвалили его. У него 2 сына осталось, жена и 3 дочери.
Аллах Всевышний, да пусть простит его и благословит его на высокое место в раю. Третье, за кого будем читать намаз джаназа, Мукаррама Марьям Кория Садра Лажна Иманила Гамбия, то есть глава женской организации общины Гамбии. Она возглавляет женскую организацию там долгое время. Она умерла между 7 и 8 августа. Она сильно заболела, но и умерла. Алия Амба Сахиба, которая была она была вдовой бывшего амира джамата. 13 лет она была Садр Ладжината, потом из-за здоровья уже не могла продолжать. Она организовывала все эти слеты и чтима женской организации. Она всегда отзывалась на каждый призыв общины, очень просто и очень много трудилась, трудолюбивая, и призывала женскую организацию, все женщин к финансовым пожертвованиям. Сама показывала пример. Аллах дарует ей высокий статус в раю, как я сказал. И после джума намаза я спущусь и проведу джаназа в отсутствие тел. Все члены общины должны оставаться здесь, в мечети. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر